Окей, Google. Игра на гитаре. 4 класс. 4 А. Иду, Марья Ивановна. Уже гитару взял. Слушайте, выучил. Готовы? Тупорев, выключи ты эту музыку. Ты что, совсем? Ты что думаешь, я не понимаю, что это не ты играешь? Играет целый оркестр. Оркестр? Какой оркестр, Марья Ивановна? У меня 6 струн, и я просто так профессионально играю. Послушайте. Тупорев, 2 балла.